проект реально проект не был. Жестко все сильно. Если это прямо ехать, да? И с бордом попрощайся сразу, да? Спасибо. Туда вот, да? А, ну нормально. В прошлом году было лучше просто. Один ко мне. Что-то нифига тут не просто лес. Ага. А на накатанную по-другому уехать можно, нет? Там с трассы выскочить, нет? Ну что, тут пипец так-то страшно, что 10 раз проехать, все, борда не будет. А?
Ну, если канты вырвать, такое себе будет. Я вижу, тут просто камней меньше. Не, ну тут съезд явно лайтовик, походу. Что, ямка или что? А, ну нормально. Рано еще в этом году для леса. Судя по всему. Ну, по деревяшке можно. С разгона. Уже поздно прощать. Потом парашютчиком поднимем. Я думаю, этого хватит уже. Нет, тут можно, наверное, с трассы выскочить сюда. Если камней дальше не будет, то, в принципе, вообще лайт. Блин, тоже на конец. А что, страшно?